Приблизительно год назад мы с Ладой приехали в Германию. Мы уехали от войны, и тогда мы надеялись, что война закончится, и мы вернемся домой. Но нет, как видите, ситуация продолжается напряженной, и поэтому мы живем в Германии и здесь снимаем свои видео. Сегодня мы приехали в Штутгарт для того, чтобы побывать на одном из уникальных фестивалей, который ежегодный. Это летний фестиваль культур в Штутгарте. Ну и еще заодно посмотреть какие-то вещи, купить, может быть, что-то и показать вам атмосферу в Германии на выходной день. Сегодня субботний день. Что здесь происходит, чем занимаются немцы, и поговорить на тему немецкого менталитета. Акция против терроризма, День солидарности. Да, Кого точно. они считают террористом? Там серп и молот, я не понимаю. Флаги с серпом и Тут молотом. надо бригаду разъяснительную, точно не За ними глупость. посмотри, сколько полиции идет. По-моему, полиции больше, чем сами демонстранты. Да, полиции тут прям 8 машин. Сегодня суббота, летний день. Мы на главной торговой улице Штутгарта, которая идет от ЖД вокзала к центральной площади. Здесь масса магазинов по правую и по левую сторону. В прошлую субботу мы с Ладой здесь уже были и нашли несколько хороших магазинчиков с одеждой. Наконец-то мы нашли, где можно в Германии одеться. Да, мы заходили и в Манго, заходили и в следующий магазин Джинс, заходили сюда и туда. В общем, и нашли для себя новый магазинчик, которого раньше не видели. Лада даже купила там вот эти вот джинсы себе. Вот. Значит, джинсы были не дешевые, но очень оригинальные. Таких мы больше нигде не видели. Они очень легкие и в жару очень удобно их носить. Они хорошего качества, тоненькие. Группа туристов закрывает нам музыкантов. Смотрите, девушки и мальчики идут с рюкзаками большими куда-то. Станцуй, что ли, а? Цыганочку не умею. Не умеешь? Ладно. На жаль. Мы приближаемся сейчас к центральной площади и опять слышим звуки музыки какой-то. Сегодня здесь особенно людно, потому что выходной, жарко. Кстати, настали наконец солнечные теплые дни, наконец жара в Германии, потому что буквально пол-лета это были сплошные дожди. Так, Тики Макс тоже всем известный магазин, но нам... Тики Макс мне не понравился. Я там ничего не смогла найти хорошего. Такое ощущение, что это просто секонд-хенд. Эти вещи кто-то носил. Они, конечно, качественные. Но, во-первых, в одном размере и очень дорогие цены. Цены, на да. эти вещи очень дорогие. За такие вещи это очень дорого. Целых 2 евро. Кстати, парень играет именно под тем магазинчиком, который мы хотели вам показать. Вот так называется этот магазинчик. И я вам скажу, внутри здесь ремонт очень странный. Я бы назвал этот ремонт хай-так. Молодежный магазинчик. То есть здесь в основном молодежь, поэтому размеры не очень большие, что нам, мне, допустим, подходит. Потому что мне сложно найти на мой рост и вес. Да. размеры. Видите, здесь в основном молодежь и толчется. А что плохо в субботу, что здесь очень много людей и очередь в
раздевалки просто полчаса может занимать. Мы в прошлый раз снимали стояли полчаса для того, чтобы померять джинсы вот эти, которые на ладе сейчас. Видите, всякий товар. Короче, цены разные. Цены не дешевые. Какая цена на эту кофту? 70 евро. 70 евро. А сколько такие штанишки стоят? 86. 86 евро. То есть... Подороже, чем обычно, да. Вот такая маечка стоит, евро, 23 евро. 23 евро футболочка. Ну, Как бы дороговато. Пойдем. дороговато. Вещи модные, качественные и цена более-менее для такого качества нормальная. Вот эти джинсы, которые нам Вот, да. Так, тоже недешево стоит. Почти 80 евро, да? Но, друзья, мы не нашли ничего подешевле, ничего такого другого. Хочу обратить внимание на стены. Смотрите, все они расписаны под граффити. Вот кабинки. Ну, кстати, сегодня нету очереди в кабинке, да? Ну, это утро. А. Мы были в субботу во второй половине дня. Да, мы были во второй половине дня. Вот видите, все Молодежный магазин. все молодые девушки здесь, смотри. Я не вижу ни одного взрослого человека, кроме нас. Тоже неплохие штанишки. Вот одежды такого размера мы просто 70 евро. в других магазинах не находили. 70 евро. Хотя, казалось бы, простые штанишки, да. Но попробуйте найти их где-нибудь в другом магазине вот такого покроя. Да, Вот в чем проблема. Сложно. Что-то интересное, вообще, что сложно найти что-то оригинальное. И это такая маечка стоит 20 евро. 20 евро за такой топик. Ну и футболочки, соответственно. Такие вот маечки берут тоже интересные. А, ну, кстати, здесь все женское, да? Здесь, в основном, Мгм. вот такие вот даже платьица вечерние. 60 евро платьица. Тоже, наверное, шикарно. Ну все, хорошо. Магазин показали. Теперь идем дальше на центральную площадь. Посмотрим, что происходит там сегодня. In the middle of the road with a big black horse and a cherry tree. I felt a little beat upon my back. I said, don't look back, just keep on walking. The big black horse, he looked this way and he said, lady, will you marry me? I said, no, no. Well, my heart had a problem in the alley up, so I stopped it back a beat or two. Fell in the field upon my phone with a big black horse and a cherry tree. Смотри, какие оригинальные вещи, да? Евро, да. 30 евро вот такой, Да, вот такой такая вот. кофточка. Она теплая, не наша. Да. Интересно. Мне такие Действительно. Да. А вот разные расцветки совершенно, да? нравятся. Да. На разный вкус. А этот 20 евро. В общем, при желании можно чего-то себе найти здесь по своему вкусу, потому что здесь, я смотрю, уже покрои нестандартные есть даже. Какие-то платья. А, вот сарафаны, да? Беда только в том, что на тебя это очень большие размеры. В комментариях Ладе часто пишут, почему ты все время носишь джинсы, никогда не носишь юбок и платьев. Я вам скажу честно, очень трудно подобрать на Ладу платье какое-нибудь подходящее. Есть люди, которым идут платья, есть люди, которые... Да, и Ладе это как-то не очень к лицу. Было пару штук, которые ей очень были к лицу, но это было давно. Мы их, в основном это сарафаны, мы их носили на морях. Лада носила, если в старых наших видео
можно посмотреть. Там она ходила немножко, но это в основном летом в большую жару. Та-дам, та-дам! Редкий момент. Лада одела платье. Слушай, тебе вроде как бы и неплохо, да? Но оно большое все-таки на тебя. Слишком свободно висит. Повернись к зрителям передом, а к лесу задом. Большое, да. Если бы было поменьше, можно было бы, может быть, и купить такое платье, и носить даже, да? Приятное, да? Но меньших размеров нет. Вот на Ладу все-таки трудно найти именно из-за того, что ей надо в детский магазин куда-то ходить. А детские платья, они все либо коротенькие, либо смешные. Несмотря на то, что мы уже в Германии целый год, я не могу сказать, чтобы мы поняли, что такое Германия, кто такие немцы, как они мыслят. Мы все еще очень редко соприкасаемся, ну так, чтобы плотно с немцами. Мы контактируем с людьми поверхностно в основном. По-моему, мы пришли на какую-то торговую площадку. Может быть, это в рамках фестиваля, может быть, это ежедневный базар. Лисички. 6,50 200 грамм. Лада в детстве очень любила лисички. Да и сейчас любит, но раньше она их сама собирала, а теперь только покупные. Сейчас, конечно, мы гораздо больше понимаем про немцев. И, в общем-то, я обнаружил, что они, собственно говоря, нормально относятся к видеосъемке. Редко бывают случаи, когда нам говорят, не надо снимать, очень редко. И то я не уверен, что это немцы. Потому что, насколько я знаю по статистике, в Германии 26% населения это не немцы. По крайней мере, может быть, они и граждане, но они этнически не немцы. Это в рамках фестиваля вот это все, да. Разнообразные торты, какие-то блюда разных стран, да? Да. А здесь вот даже флаги нарисованы, чьи это. Ну, это Das ist Fest Nationalkultur, ja? Nein? Hier, да? Dankeschön. То есть фестиваль культуры проходит дальше, напротив. смотри, сколько всего. Ага. Куча. Сейчас будем смотреть. Слушайте, ну мы еще Штутгарт очень плохо знаем. Здесь масса, даже в центре, всяких улочек. Хотя мы уже как бы, наверное, раз 10-й в Штутгарте, и каждый раз для нас он как новый. Хотя я помню вот эти обувные магазины, где очень дорогая обувь. Мы с тобой здесь рассматривали что-то. Палатки с вещами, видите. Оригинальные рюкзачки продаются, вышиванные всякие. Это вот уже, по-моему, национальная культура какая-то пошла. Платочки всякие. Но это что-то индийское, что ли, национальное, да? Угу. А, кстати, со штанами будет прикольно это платье, да? Индийском. Индия, да? О! Намасте, я. Так, Ладусь, покажись, покрутись. Ну, вроде как и неплохое, но все равно у тебя слишком здесь открытые, ну, под рукавами, под руками. Слишком тебе нужно. Это на море. На море. Есть вот такой Ну, слишком как-то, как ты его будешь носить, я не знаю. Ладно, таки решила купить, купила себе красненькое платье. Все, я расплатился. Ja. Sehr schöne Frau. Dankeschön. Намасте. Cheers, намасте. на пляжку. Ну да. Внезапно начался дождик, но я думаю, он быстро прекратится, потому что это слепой дождь. Небо практически без туч. Так, ну мы идем рядом с палатками, которые торгуют сувенирами, сумками, корзинками, деревянными ложками. Всякая такой продукция, которая нас, в принципе, мало интересует. В общем, непонятно, что с ней делать. Это все декоративное, непрактичное. Например, вот эти жирафы. Это для тех, у кого есть собственный дом, для того, чтобы его украсить. А мы живем на съемных квартирах. Африка. Кстати,
Только что мы купили индийское платье, теперь пришли к палатке с африканской одеждой. Вот тут всякие африканские сумочки, все это национальное. Африка. Цветные такие платьичка. 25 евро штанги. Да, вот тут весь ряд штанишек, да, по 25 евро. Они легенькие, а ты себе не подобрала, нет? Но они не совсем, все-таки индийские лучше. Пойдемте в африканские. Данкишон. Данкишон. И продавец приятнее. Ну да, все-таки индийцы поприветливее немножко, чем африканцы. Африканцы Есть хороший, но он немножко такой. напряженные, да, и ты знаешь, они камеру. традиционно не любят камеры, да, почему-то в Африке Где наш собака? плохо к этому относятся. Так, все-таки идет дождик. Лада полезла искать наш зонтик. Дождь, конечно, внезапно всех распугал, видите, люди. По прогнозу было солнечно целый день, никакого дождя не прогнозировалось. Да. Всегда нужно брать с собой зонтик. Люди, видно, вышли в надежде, что дождя не будет. И не взяли зонтов. А зря. А вот и закончился резко дождик. Мы вышли на какую-то площадь со сценой. Вот здесь, друзья, сегодня будет музыкальный фестиваль. Всякие будут известные и не очень известные певцы и группы выступать. Возможно, джаз, возможно, кубинские исполнители. Совершенно разные. Видите, вот написано «Фестиваль культур». Это в рамках культурного фестиваля. И, насколько я знаю, начинается это с 2 часов дня и дальше. Так что мы успеем съездить в Людвигсбург. К тому же на этой площади стоят палатки, да, с разными кухнями разных национальностей. Видите, это какая-то африканская кухня здесь, палатка. Здесь дальше монгольская еда. Можно пробовать. Дальше еще какая-то еда. В общем-то, вот это вот, наверное, то, где мы с Ладой действительно можем перекусить, чего-нибудь такого купить. Это перуана, это перуанская еда, представьте, можно чего-нибудь экзотического съесть. Кстати, этот фестиваль будет длиться несколько дней, поэтому можно как бы тех, кто рядом живет, еще успеть приехать сюда, попробовать этой еды. Ой, я с зонтиком хожу, люди на меня странно смотрят. Религиозно, что ли. Написано Бог. Это церковь какая-то, да? Возможно, даже молитва. Вот наш поезд на Людвигсбург. Ты сели в
поезд до Людвигсбурга. Едем посмотреть на княжеский дворец. Говорят, очень красиво. Dark, you're glowing in the dark, glowing in the dark. I feel it in my heart. You're glowing in the dark, glowing in the dark. Yeah, you're glowing in the dark. Итак, мы приехали в Людвигсбург. Пока, конечно, не видно, что это герцогский город, но я надеюсь, скоро мы найдем дворец и прилегающие сады, озера и замки и покажем вам эту красоту. По дороге к замку посмотрим немного на сам город. Пока идем пешком, где-то приблизительно от вокзала нам нужно идти 1 километр. Вот мы идем по карте. Вот сюда и сюда. Вот зал. Да, мы нашли на карте там дворец, там сад, красота. Как сейчас удобно с этими. Да, что бы мы делали без навигаторов, я вообще не знаю. Особенно еще, когда не можешь толком спросить и толком понять объяснение. Ладос сегодня явно тянет на магазинчики с вещами. Хочет к лету хорошо одеться. К лету уже поздно, уже лето в разгаре. Всякие красивые шортики здесь есть. Платья вот на манекенах. Просто в нашем городке мы уже все обсмотрели, что было, и того, чего хочется, не нашли. Поэтому надо пользоваться моментом, пока мы... 10 евро всего лишь? 30. Ну вот 30 это стандартная цена, в принципе, средняя такая. Для всяких шортов, штанов. Я хожу в шортах, которые стоят 30 евро. Вот. Футболка стоит 6 евро или 9, я сейчас не помню. Ищем платье по вашему заказу, друзья. Одно уже нашли, кстати, индийское. Это будет большое на тебе. Или померяй. Но это надо свадьбу устраивать сразу. Приятный городок, да? Да, очень уютный городок. И ты знаешь, он не очень древний, поэтому даже чувствуется. В нем и улицы пошире, посмотри. Видишь, этому городу всего 300 лет. Герцог Эрхард Людвиг его выбрал для своей резиденции. Построил здесь в 17 веке свой дворец. И потом вокруг дворца разросся город постепенно. Я не знаю почему, но я сейчас иду, и мне кажется, я в Одессе иду. Прикинь, в Одессе. Не знаю, почему на Одессу мне это... Кстати, очень похоже. Ширина улицы и немножко архитектура, да, напоминает одесскую. Как-то Маленькие здания двухэтажные, не сильно замороченные, вот такие, не такие там. похоже на Одессу. Единственное, здесь акации растут, а в Одессе платаны на таких улицах. Ну, хотя и акации тоже могут быть. Так интересно путешествовать по этим городкам. Очень легко. Мы пришли на вокзал, буквально посмотрели в расписании, когда поезд на этот Людвигсбург. Подождали 5 минут, сели, доехали за 10 минут. И вот теперь уже здесь, 12 километров от Штутгарта. Ходим, гуляем, рассматриваем новые места. Это, друзья, рыночная площадь, по-немецки Марктплац. Тут конкретно торговля сегодня происходила. Видите, уже люди собирают свои огромные прицепы. Смотрите, какой длиннючий прицеп раскладной, который они сейчас его скрутят в такой более короткий, подцепят к машине и увезут. В принципе, все города построены приблизительно по одному и тому же типу. И если вы ищете в городе центральную площадь, она всегда называется рыночная площадь. То есть Марктплац. А вот, наверное, Эрхарду Людвигу здесь... Да, это он и есть. Ему установлен памятник. А вот он такой пузатенький. Говорят, генералом был в немецкой армии. Точнее, не в немецкой, а в своем княжестве. Красавчик, ладно, говорит. Красиво.
на центральной площади, но как-то сильно людно, все клацают железячками, уходим отсюда. Машины гудят, люди собираются, сворачивают торговлю, а мы двигаемся в узкие улочки. Ну вот уже за забором видно, что это парк дворца. Забор с цветочками. У нас возникает резонный вопрос, а не платно ли это развлечение зайти в парк? Но сейчас мы узнаем. Вот центральный вход. Ну и кажется, как будто открытые ворота настежь. Смотрите, какие красивые статуи наверху. О, красота! Мы попадаем в царскую роскошь. А нет, все-таки, наверное, здесь вход платный. Сейчас Лада выяснит, сколько стоит. 14 евро с человека. Ба, это дорого. 14 евро с человека. В принципе, в этом нет особо чего-то такого невиданного. Надо только сказать, что создатели этого дворца вдохновлялись Версальским дворцом. В дворец, кстати, еще нужно отдельно платить деньги, чтобы зайти. По-моему, 37. Сейчас посмотрим. Вот, Угу. А вот полный прайс. Кто интересуется, тут отсвечивает, конечно, можете остановить кадр на минутку и изучить. А вот мы подошли к Герцогскому дворцу с другой стороны немножко. Но здесь тоже, думаю, платно. Да, стоит человек, не пропускает бесплатно. Так, друзья, мы обошли этот дворец с другой стороны. Смотрите, красивый, прекрасный парк, но он не стоит 11 евро. Я вам говорю. 14 евро, извините, да, 14 евро. Попить пиво на какой-то площадке, нет, это, конечно, совсем не то, чего мы хотели бы. Все, мы отправляемся назад. Теперь едем. Алло. А, да, ух ты, оригинальный парень. Интересно. Сейчас попадешь в аварию. А я думаю, чего он так смеется? Она. Я не понял, музыка из пожарки звучит, да, что ли? Да? Эрваксины 11 евро стоят. Эрваксины это взрослые. Это дорого. Для детей по 7. Хорошо, но дорого, друзья. Нам приходится выбирать либо колесо обозрения, парк, либо одежды какой-то купить. Но одежда, конечно, у нас в приоритете, потому что ее можно носить долго. Я тебе скажу, здесь будет очень жарко. Сейчас ездить. А может, кабинки с кондиционерами? Они закрыты. Сегодня жара до 30 градусов. Мы уже выдохлись с Ладой. Ходим по этим городам. Смотрим, ничего не едим, почти ничего не пьем, несчастные. Сейчас найдем какое-нибудь кафе, где можно в тенечке сесть, выпить какой-нибудь охлаждающий напиток, съесть какой-нибудь утоляющий голод бутерброд, и тогда, Возможно, силы появятся. да, тогда, возможно, мы продолжим дальше.
Уставшие путники долго не искали, зашли в первый попавшийся ресторанчик. Нет, в первом попавшийся не было пива просто. Там была шаурма. а здесь, жарко было. Здесь кондиционер. здесь кондиционер и есть пиво. 4 евро стоит вот такое пиво. Сейчас еще чего-нибудь принесут. Закусить рыбного чего-то, мы не поняли чего, покажем. А пока мы охлаждаемся. Принесли нам еще какую-то вкусняшку. Не знаю, как это называется, но это похоже на пиццу. Да. А потрогай, она на тесте, да? Да, это чисто. Я думаю, что это такая маленькая пицца. И она стоит, я не знаю, сколько, ну, по-моему, там было 9 9 евро? 9 евро, да. Ну, уж столько есть. Цены в Германии, конечно, такие. Не возьмешь, Ну, да. скажем так. Попробуй, как она? Плохо режется немножко. Вкусно? Ну, слава богу. Сейчас чуть-чуть перекусим и дальше продолжим наше путешествие. Надо говорить, нужно есть с ножом и вилкой. Но вы ее не слушайте, друзья. Нужно есть пиццу вот так. По-американски, кстати. Заворачиваешь ее так просто в блинчик. Вот так. Никаких ножов и вилок не нужно вообще. И пивом запиваешь. И обязательно в кепке нужно быть. Hello. Take it all off it. Make me go insane. You making me sing. Yeah. I want you to scream. Yeah. I like that melanin. Na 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 na. She got that melanin. La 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 la. Друзья, мы вернулись в Штутгарт. Сегодня вечером мы вам обещали показать еще, какие мероприятия здесь происходят. Сейчас мы идем по парку с озером. Сегодня здесь особенно людно. Ну и есть время поговорить о том, что мы поняли о Германии. На самом деле мы сейчас изучаем политическую систему Германии, ее устройство, демократию, какие выборы здесь происходят, кто кого выбирает. И, в общем-то, мы видим, что все так устроено, что демократия тут в какой-то степени работает. Наверное, не на все 100%. Мне кажется, что в мире вообще нет такого устройства государственного, которое могло бы работать на все 100%. Всегда есть какие-то нарушения, отклонения. Это все заложено в нашей человеческой природе. Люди всегда сопротивляются порядку. А, кстати, основная идея Германии – это порядок. И несмотря на то, что очень большое количество граждан Германии или вообще просто тех, кто живет в Германии, это не немцы, где-то около 26% людей не принадлежат немецкой нации, это не важно, потому что важно, подчиняются ли они законам Германии, ее порядку. Если подчиняются, то да, неважно какой ты нации, ты просто поддерживаешь эти порядки, а порядки позволяют всем людям жить лучше, потому что это как дорожное движение. Если ты соблюдаешь дорожное движение, ты не попадаешь в аварию. В любой сфере возьми, порядок приводит к тому, что человеческие отношения регулируются нормальным образом. И самое главное, что здесь, в Германии, как бы мы еще до конца не поняли, но здесь, в общем-то, порядок существует, законы существуют для всех прослоек населения, не только для бедных. Вот. Друзья, посмотрите, какая красота. Вот эти. Знаешь, о чем подумала? Что бомжи тут голодными не останутся. Посмотри. Сколько мяса. Можно изловить. Но, кстати, для бомжей те же порядки. Если они убивают вот эту одну из птиц, их могут посадить. А ночью? Но если их не поймают, это другое дело.
Смотри, как это. Ну, просто... Прям под ногами ходят у нас, да? Ну, может быть, потому что здесь их никто и не убивает, поэтому они так смело ходят. Даже бомжи их не трогают. Потому что бомжам на самом деле есть что есть, да. Все боятся штрафа. Да. И, кстати, чем Германия добивается этого порядка? Не насилием, вот что самое главное, не каким-то применением силы со стороны полиции или власти, а штрафами. Это в некоторой степени тоже насилие, но, в принципе, это гуманное насилие, потому что пытки, например, или тюремные заключения, там, или еще какие-то, или унижение достоинства, это хуже, чем штрафы. Штрафы здесь большие, поэтому люди опасаются их нарушать. Мне кажется, самое большое наказание здесь это унижение достоинства. Все, что здесь защищается в Германии, самое важное это соблюдение человеческого достоинства. Мне это очень нравится. Да, здесь даже когда штрафы выписывают, здесь не унижают нас. Например, подходят или приходят, или присылают письмо, и там вежливо обращаясь, говорят: вы должны, к сожалению, вы нарушили, вы должны уплатить такой-то штраф. Без всякого наезда. Очень дружелюбно, очень с улыбочкой, чуть ли лучшие друзья выписывают тебе, допустим. Да, 3000 так было. штрафа, ну, а что? Так было с нами в Чехии. Хоть Чехия это и не Германия, но мы проехали по платной дороге, не оплатив ее. Нас догнала машина, остановила и сказала: к сожалению, мы вынуждены вам выписать штраф, несмотря на то, что вы нарушаете в первый раз и, возможно, совсем не знали о том, что существует плата за проезд по этой дороге. Вот. И сказали, если бы вы знали это, то мы вас оштрафовали бы гораздо сильнее. Еще один интересный момент. Это, допустим, у нас на курсе нету кондиционеров. Когда мы спросили у нашего директора, почему нету кондиционеров, нам сказали, что не все поддерживают эту идею. Некоторые болеют от того, что кондиционеры, если даже там несколько человек против, кондиционеры в помещении не повесят в Германии. Вот так вот. Это тоже элемент демократии. То есть уважается мнение даже меньшинства. Так что, друзья, мы пока как бы немножко очарованы Германией. Я думаю, что, конечно, придет время разочарований, особенно когда нам придется платить налоги. Говорят, что налоги здесь забирают почти половину зарплаты. Это всегда, как сказать, трудно для человека осознавать, что ты работаешь, и чем больше ты работаешь, тем больше ты отдаешь. Но с другой стороны, если мы поймем, что эти деньги используются не в чужой карман, ну в смысле не разворовываются государством, а используются на благо всех людей, а как мы видим это так и есть, то в принципе, собственно говоря, мы согласны это все платить, мы поддерживаем эту систему. Это гораздо лучше, чем коррупция и воровство. Вот такой у нас вывод сейчас про Германию. Вывод от Виталия. Да, немножко мы так сейчас только нужно руку к сердцу приложить и немецкий гимн включить. Гимн Германии. Может так показаться, но на самом деле да, мы немножко так и думаем, в общем-то. А чего бы нет, это все налицо. Islamische Regierung, Terrorist, Terrorist. IRGC, Terrorist, Terrorist. Ну смотри, еще одно проявление демократии. Если это даже как бы не нравится немцам, то они разрешают под контролем, так сказать. Кстати, Главное зарегистрировать. да, мы в билетах изучаем. Если вы хотите против чего-то протестовать, вы должны свою демонстрацию зарегистрировать. И тогда ее проводить. Без регистрации нельзя. А вот и площадь со сценой и с музыкой. Кто-то там уже что-то наяривает усиленно. Какой-то народный ансамбль, наверное. Люди пританцовывают.
весело здесь вообще. Так, а здесь продают всякие сувениры, четки, кормят людей, пивом поют. Полное расслабление. Entspannend. Вот еще какие-то национальные кухни. Это что-то восточное, китайское, да? А. Это что? Боливианес. Боливианес. Никто не хочет боливианес. Keine Leute. Warum? Wollt ihr probieren? Was ist das? Das ist mit Alkohol. Mit Alkohol, ja. Bolivia Sour heißt der. Oh, das ist gut. Probieren? Wie viel kostet? Probieren erstmal. Der kostet gar nichts. Der kostet gar nichts. Wir verkaufen Ah, Okay. okay, danke. Einmal probieren, wenn ihr wollt. Mit Eis. Sehr gut. Lecker. Sauer. Kostet was? 8 Euro. 8 8 Euro. Euro. Gut. Классный коктейль, да, я попробовал. Супер. Все, друзья, с нами боливийский коктейль. Мы спасены от жары. Всем счастья, мира, всем пока! Get